Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас в салоне отопительного оборудования Котлов Бай. Сегодня небольшой обзор по печи-камину Fairway. Называется модель Clemens. С прошлого года она чуть-чуть поменяла внешний вид. Боковые стенки стали на заводе делать из белой плитки. Было до этого такое, рисунок черно-белый. В остальном это та же прежняя печь. В общем-то, дизайн, как и всегда делает Fairway из каких-то импортных печей. В данном случае, скорее всего, он очень похож на дизайн итальянских печей, в частности La Nordica. В чем особенность этой печи? Поподробнее об этом видео. То, что эта печь, в отличие от многих чугунных печей, совмещает в себе еще и плюсы стальных конвекционных печей. Печь сделана по принципу обычной стальной конвекционной печи, но футирована она, топка я имею в виду, плитами из чугуна. Вот такая вот плита, то есть сам корпус печи он сделан из стали, затем идет футировка чугунными плитами по всему периметру топки. Затем еще один идет стальной лист из оцинковки. И потом уже идет внешняя часть, то есть вот облицовка плиткой. Вот такая трехстенная конструкция, которая позволяет включить в себя вот прелести чугунной печи, прелести конвекционной стальной печи. То есть это говорит о том, что топка защищена от прогорания чугуном, то есть чугунные пластины стоят, а внешние боковые стенки, задняя стенка, они не горячие, то есть как во всех конвекционных стальных печах, то есть в принципе до них можно дотронуться в процессе эксплуатации печи. То есть, например, размещать предметы более близко, какие-то горючие материалы. То есть внешне она менее греется, чем чугунная печь. Вот это ее достоинство. Сейчас я попрошу Кристину, приблизим видео и покажем внутри. Вот так расположены чугунные плиты, то есть набор из чугунных плит, то есть боковые, задняя плита чугунная с возможностью с дефлектором подвода воздуха для дожига. ЗОП, то есть или плагиевый гаситель, здесь выполнен на трех уровнях. То есть сначала идет стальная плита толщиной 4 мм, и затем параллельно идут такие диффузоры из нержавейки 2 мм, которые повышают КПД печки до 82 заявленных процентов. Тем самым очень хорошие показатели получаются у нее, и тепло дольше сохраняется в печке, то есть не выходит дымоход. В печке также есть подвижный колосник, то есть очень удобный девайс для того, чтобы вы не открывали дверь, чтобы поворушить и сыпать золу в зольный ящик. Зольный ящик достаточно глубокий, большой, удобный. Спокойно достается отдельной дверкой. Что касается регулировок, основная регулировка для розжига колосниковая с помощью вот этого колеса. И дальше идет регулировки, которые предназначены для системы чистое стекло. То есть обычная верхняя регулировка, которая подает воздух на стекло в верхнюю часть через вот эти вот дефлекторы. Также есть нижняя, то есть которая тоже подает воздух на нижнюю часть стекла, тем самым для того, чтобы стекло оставлялось чистым в процессе горения. Эта же регулировка, после того, как вы разожгли печь, вот эта нижняя закрывается, и вы регулируете, в принципе, пламя, интенсивность пламени только вот этими верхними либо нижней регулировкой, то есть, соответственно, регулировкой системы чистое стекло. Ну и дальше уже четвертая регулировка, можно сказать, это уже шиберная заслонка на дымоходе. Что касается подсоединительного диаметра, здесь он 120, удобный диаметр. Сзади печь защищена оцинкованным кожухом для того, чтобы не передавалось тепло на
элементы сзади печки, то есть стену, и тем самым тоже повысить конвекцию, то есть интенсивность обогрева помещений. Что касается удобства использования, здесь помещается стандартные дрова. Вот у меня полежка 30 сантиметров, то есть 35 по диагонали можно ставить. Топка достаточно глубокая, то есть она помещается и даже положив на колосник. Вот, поэтому глубокая топка, достаточно высокая, с хорошим обзором огня, подойдет для обогрева помещений 160 где-то метров кубических. То есть это где-то примерно около 60 квадратных метров. Печка высокая, порядка 85 сантиметров. Надеюсь, вам понравилась печка Клеменс. Ждем вас в городе Минске по улице Алибегова, 12Б, Котлов Бай. Приходите, печей каминов много, подберем ваш вариант. До свидания.